Привет, ребята, я болею ужасно сильно. Ну, не ужасно, у меня сухой кашель. Насморк есть. Вот. Кровь идет из носа. Почему? Потом уходить. Ой, точно в больницу надо. Точно. Ну вот. Я болею ужасно. Я завтра не пойду, наверное, в школу. Или пойду. Не знаю, Вика, если ты хочешь, я говорю, а если ты хочешь, чтобы я пошла в школу, то поставь лайк. И напиши комментарий. Вот так вот. Пока.